январе не только Петербург, а вся страна и страны СНГ, да и мир, поскольку во всем мире живут петербуржцы, ленинградцы, будем отмечать 80-летие полного освобождения Ленинграда от блокады. И у нас в зале присутствует человек, который в детстве пережил блокаду Ленинграда, ветеран подводного флота. Он много-много лет был морским офицером на подводных лодках, трудно даже представить. Ходил в дальние и ближние походы. Сегодня этот человек заведующий редакцией в журнале «Невский альманах». Самуил Борисович Рабков. Добрый день. В прошлом месяце, в сентябре, в Ленинграде как раз отмечали это событие. Открыли аллеи памяти, и много мероприятий было по всему Санкт-Петербургу. Ну, на следующий год круглая дата. Будет очень много событий. Я вам несколько стихотворений, связанных каким-то образом с этим, прочитаю на эту тематику. Сентябрь, 8-е, началась блокада. 4 года бесконечных страшных дней. Как испытание для нас и Ленинграда, как страшный миг земли и всех людей. Бездонны, скорбны братские могилы и бесконечность неизвестных жертв. Но выжил Ленинград, нашел он силы, он жив, он выстоял, а враг он сгинул, мертв. И мы, в живых оставшиеся крохи от ленинградцев до военных лет, за тех погибших доживаем сроки, укор и гордость, памяти обет. Отца не помню, только фотографию. Блокадная пора, был слишком мал, а в памяти застыла эпитафией. Он доброволец, в 41-м пал. И вот уж прошло более полвека. Лишь пару фраз запомнил я, скорбя. Добрее не было на свете человека, а уж о том, как он любил тебя, все это в памяти навек запечатлелось. И вот сейчас подумал я о нем, и всколыхнулось вдруг в душе, зашевелилось, как будто залило все благостным огнем. Блокада, голод, море горя, зла. И в 41-м матери не стало. Она меня своим пайком спасла. За этот подвиг ей поклон и слава. И чудится мне все, что как святая, от всех невзгод, укрыв меня крылом, дала путевку в жизнь. И, умирая, благословила жить и стать отцом. Другие руки нянчили меня, и уж другая матерью мне стала, и отдавала все, меня храня, и встретила победу, устояла. Война, она облагораживает людей, сметает с них всю шелуху, и люди становятся теми, большинство, что они из себя представляют. И взаимоотношения людей. Наверное, не облагораживает, а проявляет. Да. Когда друг друга убивают, то трудно быть благородным. Ясно, не тускло. Счастливое детство. Отношения другие были вообще. И люди той поры, они выделяются по сравнению с более молодыми поколениями. Летят года, как ком с горы. Растет число десятилетий от давней радостной поры,
когда нас называли дети. Сердца, открытые добру, готовы были мир обнять. Ах, это радость поутру, а счастье жить, существовать после войны. Мы тайны жизни и любви все постигали, как могли. Не уставая мяч гоняли, а лучший праздник был кино. Вражды, предательства не знали. Ах, это было так давно. Мы без оглядки вглубь ныряли в безбрежный книжный океан. Неутомимо познавали загадки самых дальних стран. Науки, космоса, а жизнь свои вносила коррективы, как бы меняя перспективы, все расставляя по местам. Послевоенная пора. Но несмотря на все ненастье, мы были счастливы, так как воспринимали жизнь как счастье. И как хотели бы сейчас туда опять, на миг, хоть раз. Свет памяти. Посланцы тех, кто там, вдали остался, мы будоражим мысли и сердца, чтоб в душах наших вечно разгорался свет памяти, печальная свеча, чтоб в суете событий и времен не забывался тот блокадный стон, последний вздох, последний взгляд, последний шаг в бессмертие, верю. Это только так. Могилы братские, священные, и мы, живой укор правителям страны, живой укор правителям всех стран, чтоб никогда, нигде столь страшных ран, чтобы в веках в единственном числе они остались раной на земле. Мы помним вас, родные и друзья, не помянуть вас в этот день нельзя. Мы – ваше продолжение на земле. Всегда мы это помним. И везде за нас, за выживших поднимем мы бокал. Я старше вас, отец и мама, стал. И вопреки всему за вас живу. Вы с нами неразлучно наяву. После Великой Отечественной войны наши заклятые друзья стали нашими лучшими врагами. И наше поколение выдержало эту холодную войну, и я считаю, что победило. Может быть, проиграли те, кто руководил страной, и сейчас в мире везде. Но мы, которые, так сказать, на рубежах стояли, всегда чувствовали, а холодная война, это была та же самая война, но без применения оружия. Все остальное было то же самое. И вот сейчас остатки нас, оставшихся. Летят года, это я для тех, кто нашего возраста. Летят года ветрами, словно птицы, мелькают, будто вешние зорницы. Уходит чередой в небытие, и время наступает не твое. Давно ли рос, мужал в рассвете сил, и милости природы не просил, и вот уж горбишься, сплошная седина, работа в прошлом, пенсия дана, и миром уже правят дети, внуки, тебя как предка взяли на поруки, а нас все меньше. Таем, словно лед, земля все крутится, и солнце все встает. Мы исчезаем, будто бы туман. Но жили мы, и это не обман. Куда ни глянешь, наш оставлен след. Хранить страну – пожизненный завет. Любой из нас был честен до конца. Мы родину и судьбу в руках держали. И каждый сын гордится за отца. И мы навек записаны в скрижали. Уходим мы, но Родина жива, и в этом было наше назначение. Завидная нам выпала судьба в страны истории и жизненном течении. Браво!